Поширенные осенние кирмаши протягиваются на Брешине, что пропаную гандель по каких ценах расскажут наши корреспонденты. Традиционная бульба, капуста, морква, бураки, саджанцы, кветки, ягода, мясо, рыба и молочные продукты – это далеко не весь ассортимент продукции, который привезли на поширенный кермаш в в области. Только в где у Бресте пляцовок, где всех это можно было набыть, 9. Так что принцип любой господы не купить все одразу можно было реализовать у полной меры. Ярмарки проходят, конечно, очень хорошо, потому что активно принимает участие предприятие Союза Райпо на всех ярмарках. Мы провели 5 и 12 ярмарки, и населению они очень были нужны, востребованы. Мы видим, что как бы вот сложилось такое у нас мнение, что это самые необходимые в городе Бресте ярмарки сельскохозяйственные. Мы, кроме того, что сегодня, вот 19-го, продаем картофель, плодовошную сельскохозяйственную продукцию, также выставили выездную торговлю по продаже колбасных изделий, мяса, полуфабрикатов, птицу. У целом по области уже проведено 49 подобных кермашов. Реализовано свыше 3000 тонн садовины и городнины. Огольный а разворот склал около 10 миллиардов рублей. В осенах этим поширенным кермаши покупников и продавцов было шмат. Люди набывали все то, что может потребиться на зимовую период. Некто шмат, как копила на всю зиму, некто на несколько дней. Меркование процентный фактор самые разные. Хорошее, мне нравится. Купила все, что надо там. А что покупали? Капусточку, морковку. Машин негде поставить. это единственная проблема. А так все фрукты вообще в хорошем качестве? Что купили? Перцы великолепные на закатку. Не очень хорошие по сравнению с прошлым годом. В прошлом году было намного лучше. Во-первых, было много продуктов из мяса приготовлено. Много было овощных продуктов. В этом году дорого есть, но очень дорого. Особенно картофель. Заключенный осенний кармаш плануется провести 26-го Олег, это не значит, что набыть садовинную городину потом уже будет не максимум. Только областным центром будут спрацовать свыше 40 пляцовок по продаже такой продукции. Юрий Петр, Николай Ковалев, областные новины, Брест.